Складається із двох таких левів. Вона дівчина, що своєю красою затьмарює тисячі і тисячі сонц, а своєю поезією вона звертає гори Олеся Мівтахова. А він е, просто улюбленець публіки, якому досі є чим нас дивувати. Костянтин Коробка. Тоже хочу поздравить девушек с этим праздником 8 марта. Сегодня такая погода, конечно, не совсем весенняя. Но как раз вот по иронии судьбы стих, замечательный стих, прекрасная лифт очень подходит к этой погоде. Зима встретит меня притерно ласково, кинет во взгляд темные хмурые тучи, обожжет гортань, понесутся прохожие стайны и растелится снежная ткань. А зима выжидает, ползет по спине, нежно расчесывает мне волосы еловыми ветками готовит чай с лимоном, кормит таблетками, скалит зубы, щурит глаза, как кошка, наполняет легкие воздухом, кашлем, до хрипоты, чтобы голос сошел на нет и подхватит, сжимая легкие до хруста, закутает в теплый плед, скажет нежно елейным голосом, Спи, моя деточка, отдыхай до весны, как медведь в берлоге. Повернув ключ замки, заметился ведущий к дому дороги. И уже сегодня ночью, на том месте, где сплю ничком, Не приснятся глазища размером, том, без зрачков. Спасибо.